Если ваша бригада сэкономила на этом во время ремонта, бегите часто, чтобы уменьшить стоимость ремонта. Разводку к батареям отопления ведут через тройники. В чрезвычайной ситуации, если вы сразу не заметите, что сочится вода, беды не избежать. Представьте, что все соединения уже залиты стяжкой. Если вдруг что-то случится, гидроудар или что-то прорвало, вам придется демонтировать весь пол. Чтобы не тратить время, деньги и ваши нервы, лучше выбрать вариант гребенки. Это когда к каждой батарее идет свой отдельный трубопровод. Это дороже, но это гораздо безопаснее. Чтобы вам было проще разобраться в этом вопросе, подготовили большой пост в нашем телеграм-канале. Ссылка в шапке профиля.